Как звучит современный Оренбург? Шумят дороги, воркуют голуби, журчит Урал. Музыканты на Советской радуют горожан, а концерты на площади Ленина нарушают вечернюю тишину. В России множество красивых мест и городов. Каждый из них уникален. Такими их делают особенности архитектуры, парки, музеи и, конечно, люди, живущие в них. Можно любоваться городами, удивляться тому, что предстает перед глазами, но можно ли услышать, как звучат города? Оренбург от других городов отличается своим гимном и интересной историей. Его авторы – поэт Юрий Сергеевич Энтин и композитор Давид Федорович Тухманов. В августе 2005 года Оренбургский городской совет принял решение о проведении конкурса на написание гимна города. Познакомились с Юрием Сергеевичем Энтиным, привезли в город его детства, сюда, в Оренбург, хотя он сначала даже не понимал, зачем его сюда везут. Но когда приехал, вспомнил и места, где он жил, и просто вернули назад в детство. Когда текст был написан, а композитор сочинил музыку, авторы решили проверить реакцию зала. Был концерт в Оренбургской областной филармонии, и Юрий Энтин дал возможность залу решить судьбу будущего гимна. Если зал встанет, гимну быть. Нет, значит, получилась просто обыкновенная песня. С напряжением слушали, вот как гимн исполнялся, исполнял его хор Серебрийская совместно с детским хором «Новые имена», как гимн исполняется, и вдруг мы увидели, что в зале начали вставать по одному люди. Вот, и когда вот этот процесс пошел, мы тоже на сцене уже практически автоматически встали, действительно весь зал встал, и были аплодисменты, и стоящий зал, гимн был таким образом принят. У Оренбурга есть и неофициальный гимн, написанный чуть раньше, также любимый горожанами. Каждый хоть раз слышал знаменитые слова «Я оренбуржец и этим горжусь», автором которых является Сергей Шмелев. История песни началась с трудных 90-х годов. У нас в это время страна, в которой мы родились и жили, она прекратила свое существование, и мне захотелось как-то это все исправить. Но вот в данном случае с помощью песни, чтобы она объединяла людей, чтобы они могли жить и любить то место, где они родились и живут. Получилось так, что я хотел как можно больше туда вместить истории родного края, все о Оренбурге рассказать. И мне показалось, не хватает припева. И вот надо было коротенький припев. И вот так и получилось, что добавил припев, и где бы я ни был, в какой стороне вдруг волей судьбы окажусь, я оренбуржец и этим горжусь. Песня «Я оренбуржец и этим горжусь» попала в руки Игорю Инютину. С группой «Встреча» песня получила звучание. Все это в сочетании текста, исполнения, аранжировки, все это дало такой эффект, что песня просто стала такой, действительно стала народной. Какое-то время звучала, а потом просто пошел какой-то, на нее шквальный спрос. То есть нас приглашать стали на все мероприятия с этой песней, куда только можно. Зерновые мы сеем в надежде, что степь может как-то измениться вдруг. Режем кожу земли, где там нефть, а где газ, будто скальпелем мудрый хирург. Меж Европой и Азией встали мосты, вот имя твоя Оренбург. Меж Европой и Азией встали мосты, вот визитка твоя Оренбург. И где бы я ни был, в какой стороне, вдруг волей судьбы окажусь, я оренбуржец и этим горжусь, я оренбуржец и этим горжусь. О городе не забывает и молодежь. Парк Перовского регулярно грохочет от электрогитар и барабанов. Песни посвящают не только самому городу, но и личностям, которые внесли вклад в историю. Например, песня «Гагарин» оренбургской группы «Моя меланхолия». Трек «Гагарин» был вдохновлен одноименным памятником, который стоит напротив Оренбуржья. Кто ты, где
Что касается Оренбурга, то это мой родной дом, который я очень люблю. Ведь он развивается и не стоит на месте. Любите Оренбург, любите мою меланхолию, слушайте хорошую музыку и живите в хороших городах. Всем пока! Для каждого оренбуржца город звучит по-своему. Для кого-то он громкий, звучит смехом детей и разговорами, сигналами машин и концертами. Для кого-то он тихий ночами и спокоен в своей непосредственности. Но каждый сам выбирает, как звучит Оренбург. Валерия Поносова, Олег Берендеев специально для спецвыпуска на телеканале ЮТВ.